Мы сегодня в Toyota Центр Измайлова в гостях. Сегодня большой день. Обновленная Toyota Camry 2015 -го модельного года появилась в московских автосалонах, и в Toyota Центр Измайлова пройдет ее первый тест-драйв. Обновленную Camry мы уже видели на московском автосалоне в августе. И вот радостный день конец ноября она появилась у московских дилеров. В заказе она с 1 ноября уже существует. Вот теперь можно на нее посмотреть живьем всем желающим и пройти тест-драйв. По крайней мере, в центр Измайлова тест-драйвные автомобили уже появились. Камри подвергли рестайлингу. У нее новое лицо. Фактически совершенно, хотя обновилась решетка радиатора, фары и бампер. Но имиджевая машина совсем другая стала. Она как бы ну, гораздо более современная И можно сказать Гораздо красивее чем предыдущая У которой с дизайном особо не заморачивались Видимо в Тойоте Убеждает новое мышление В плане того что Красивый дизайн автомобиля Тоже имеет значение Профиль машины естественно мы особых Новостей не наблюдаем Поскольку кузов в общем то предыдущие обновления коснулись в основном передней и задней части. Ну, в задней части возьмешь для маневра, конечно, поменьше, но тоже более свежий более современный вид. Ну вот, поместились мы в обновленную Toyota Cam Camry и поехали. Юрий нам сегодня помогает, остает из центр Измайлова. Едем. Поехали туда, куда обычно клиенты ездят из дилерского центра на тест-драйв вот на дорожку еще у нас возникло обсуждение про двухлитровый двигатель который был уже представлен примерно год назад на дорестайлинговой камере он там появился когда авенсис перестали продавать двухлитровый вот стали двухлитровый двигатель ставить и на камере тоже но вот юрий утверждает что на обновленной камере этот двигатель новый абсолютно. Ну-ка, Юрий, поподробнее тогда об этом. Значит, следующие изменения произошли. В автомобиле в ну, мы касаемо двухлитрового двигателя. Раньше у нас стоял двигатель двухлитровой серии АД, который выдавал нам 148 лошадок и где-то примерно 190 ньютонов. Toyota изменила двигатель. Он также двухлитровый, но выдает 150 лошадок. А уже 199 ньютонов метров получается в этом двигателе. Разгон быстрее, и расход топлива получается уменьшился где-то примерно на 1 литр. Это заявка производителя. Это новый двигатель. Соответственно, с новым двигателем они установили также новую автоматическую коробку передач. До этого у нас коробка шла с двигателем 4-ступенчатая, а с новым двигателем, ну, для двухлитрового двигателя новая коробка 6-ступенчатая, хотя она такая же коробка устанавливает на двигатель 2.5. То она есть... трехлитровой другая что она трехлитровая она три трех с половиной она литра, а там другая коробка тоже шестиступенчатая но она уже тоже давно устанавливалась на этот автомобиль то есть с этой коробкой изменений никаких не произошло ну понятно то есть вот если вы как бы присматриваетесь именно к двухлитровой версии то тут получается что обновление довольно радикальное Потому что производитель декларирует Вообще разгон до сотни На этом автомобиле, если не изменяет память 10 с небольшим 10,4 10. что ли? Да, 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 да. что-то есть 10, такое, что большое. Ну, сейчас посмотрим. Ну, значит разгон а, с двухлитровым да, За 10,4 Да, вот 10,4 10, секунды Из Заметных отличий, что руль вот стал Трехспицевый Более современный, более спортивный Если помните, на тристайлинговой Тойоте Был такой пятиспицевый Монументальный руль, где практически все пространство внутреннее было занято такой большой вот плюхой в середине. Мультимедийная система здесь новая, с новыми функциями, с лучшими мозгами более быстро работающая. Вот видите, автоматически мы под мостом проезжаем, меняет дневной и ночной режим. Ну и новый блок климат-контроля который там тоже как-то осовременился. Ну, немножко другое дерево, если помните, там посветлее было дерево. Приборка полностью изменилась. Значит, новая приборка. Ну что, она яркая, четкая, красивая. Голубым подсвеченная. Да, яркая, четкая, красивая. Много здесь чего интересного появилось. Примерно информативность такая же, как, например, на том же Хайлендере, который у нас вышел да, вот в начале этого года. Информационная панель можно увидеть можно увидеть например там, направление куда там север юг запад восток это можно включить и включить, соответственно круиз-контроль круиз-контроль ну и... адаптивного не появилось, Нет, не, ко появилось. не появилось для нашего рынка это так и остается пока еще Оставить. светлым будущем есть к чему стремиться климат трех как он был так и она остался им функция на нае -E, она была в определенных комплектациях соответственно она и осталась то есть это, -E это какая-то очистка воздуха да это очистка и освежение воздуха она выходит вам сказать, так для водителя то есть под водителя сделано потому что у нас основной игрок здесь сделан соответственно водитель водитель самое главное чтобы он не уснул за рулем поэтому важно чтобы он всегда находился в неком таком в свежем состоянии в бодром состоянии вот на вот она ей его освежает новое да что можно ответить по этому автомобилю на центральной консоли это специально появилось место для Безконтак... подзарядки подзарядки еще раз хочу, так бесконтактная подзарядка бесконтактная подзарядка телефона сюда а, относится это у нас samsung а, iPhone а, ну или на любой чехольчик, Lumex. на любой телефон можно такой чехольчик телефона, специально да. купить. или же специальный чехольчик покупается, сюда кладется. Ну и, и соответственно подлокотник, значит, и под ним большой большой ящик для да. всякой всячины, но это все так так и было. Разгоняемся, разгоняемся. Ну вот сейчас мы на 2,5 литровой четырехцилиндровой машине едем, мощность 181 лошадиную силу. Двигатели знакомые. Вот тормоза, кстати, да, четко все стоит на курсе, никуда не дергается. Ну, сегодня сухо, хотя погода морозная асфальт холодный, ниже нуля градусов. Вот, возвращаясь к двигателям, значит, уже год ставят на камере двухлитровый двигатель, помимо 2,5 и 3,5 V6. Вот, но на обновленной модели он будет представлен постоянно, и отличие от предыдущей заключается в том, что его теперь тоже агрегируют с шестиступенчатой автоматической коробкой, а раньше был с четырехступенчатой. И утверждается, что максимальная скорость автомобиля не зависит от двигателя и составляет 210 км в час. Ну, просто одна машина побыстрее разгоняется, другая помедленнее ну, двухлитровый двигатель до 210 км в час, наверное, очень долго надо разгонять. Но, тем не менее, заявка такая. Вот, так вот, двух с половиной литровый двигатель, на котором мы сейчас едем, на котором тест-драйвные машины представлена, ну, одна из тест-драйвных машин, тест-центр Измайлов представлена. он бодро ее возит, весело таскает. И, в общем, я бы сказал, что достаточно он для рабочей комплектации. Такой средний, которую, в общем, народ в основном у нас и любит. База та же. Чуть-чуть а, улучшили шумоизоляцию. Улучшили шумоизоляцию. Значит, да. поднастроили под электроусилитель руля под для настроили. более отчетливой управляемости. А, по подвеске радикальных изменений нету. Нету. Полицейского переезжаем. Ну, мягкая машина-то. Но она всегда, собственно, отличалась таким респектабельным характером. Не особенно зажигательная была. Но зато комфортабельная. Немножко страдал, как и другие японцы, от недостатка управляемости, особенно вот в около нулевой зоне, да, вот, помню, я по шоссе на ней тоже ездил, и так она, ну, не очень ряд держала на высокой скорости. У обновленной есть надежда, что будет лучше. Сейчас, к сожалению, нет возможности протестировать, потому что мы в Балашихе тут пробочно сейчас вечер. Вот. Но есть надежда, что подправили эту историю. Ну вот у японских конкурентов Камри, собственно, она первая вышла там с новой версией в 2011 году, в 2012 году Mazda 6 подтянулась. А в прошлом году не Сантиана новая вышла. Вот. У Mazda 6, конечно, образцовая управляемость. Ну, для там для класса седана. Очень все неплохо выглядит. У Nissan Tiana есть немножечко проблемы. Вот с этой такой то, что пустоватый руль называется. То есть около нуля, когда не очень четко держит она а прямую. И приходится ее все время в ряд заруливать. Вот, у Камри тоже была такая же история, но вот в обновленной версии ей немножко подрегулировали этот электроусилитель руля. И есть надежда, что машина стала поострее, вот она вот сама идет. Прямо держит, уйти не пытается в бок никуда. По крайней мере, на такой вот дорожке, где не очень высокая скорость. Вот, да, да, да. А вот так вот, если чуточку, чуть-чуть совсем покачать. Да, вот реагирует она на чуть-чуть качание. Да, да, да. Стало лучше, стало лучше. То есть по этому параметру она там, не знаю, догоняет Мазду и опережает Тиану. Ну а. Но еще что обращает внимание, конечно, все-таки вот была она шумная по сравнению с одноклассниками. И, в общем, хотя утверждается, что сейчас немножко подкрутили, шумоизоляции но все-таки слышно в ней вот шумы качения в ней слышно а, то есть тут она ну я бы сказал что среди отстающих среди трех японцев основных конкурентов среди отстающих но зато вот Тойотовской надежностью будем бить про шумоизоляцию разговаривали вот Юрий как сотрудник дилера сразу рекомендацию готов выдать по этому поводу вот как на прежней камере на как бы, до, до рестайлинговой у нас рекомендация была соответственно устанавливать все четыре подкрылка да то есть вот э, именно с э, шумами качения есть вопросы к камре потому что ветровых шумов ну мы так особо не разгонялись больше стакан что трудно оценить но вот там звукоизоляция моторного отсека неплоха. То есть, двигатель, конечно, слышно в салоне, но такой приятный, басовитый, хороший звук, комфортный. Вот. А качение колес слышно. Правда, вот конец ноября уже машины переобута в зимние шины, обшипованные. И, ну, это, конечно, пошумнее, чем вот там на летних. Но все равно для D-класса, который считается то ли семейным, то ли чуть ли не уже там пропуском в бизнес, то есть даже это D-класс сейчас принято классифицировать, шумоизоляция могла бы быть и получше, поэтому вот есть дилерская рекомендация еще под крылочки в нее устанавливать, потому что это, этот параметр улучшает. Стекло, которое установлено на рестайлинговой камере, оно нам досталось от прежней камеры. То есть там имеется дополнительная пленка, которая поглощает шумность автомобиля. Можно сказать так, это тоже. Но плюс. Это, от, это от ветровых шумов. А это от, от ветровых шумов и плюс, который есть в этой камере, это две возможности подогрева лобового стекла. То есть либо полностью подогревается <coughs> лобовое стекло. Но это в топовых комплектациях. Топовых, да. И, соответственно, часть стекла, в так зоне стекла очистителей это уже в других в остальных комплектациях имеется такая функция. То есть это всегда даже вот на самый базовый двухлитровый вот, подогрев зоны дворников Зона дворника. Вот. Ну, жесткость подвески, я считаю, оптимальная осталась. В принципе, был момент, когда вот предыдущая Nissan Tiana пыталась изобразить из себя автомобиль там, e класса по комфортности и была совсем уж Главный, совсем уж тихой. Ну, во-первых, это сказалось на управляемости, во-вторых, видимо, не очень было востребовано клиентами, потому что в новой версии вот она стала ближе к своим одноклассникам, более, как бы, ну, менее комфортная подвеска, более рулежная, и... В общем, по шумоизоляции тоже, я сейчас про Тиану говорю, по шумоизоляции Тиана тоже стала, ну, обычной, перестала она быть пытаться быть мерседесом я e класса хотя в общем сейчас все три все все трое японцев камри тиана и mazda 6 примерно сопоставим по параметру комфорта похоже по работе подвески похоже по шумоизоляции ну и по как бы, качеству отделки интерьера тоже здесь мы наблюдаем. Боковинки из кожи из такого кожезаменителя, а центральная часть сидений кожаная. Из перфорированной такой довольно мягкой кожи. Сзади у Toyota Camry с местом все хорошо. Это седан D плюс класса. То есть он в принципе предназначен и для того, чтобы с водителем ездить, как бы владелец мог ездить на заднем сидении пассажиром. А здесь поэтому Отдельные регулировки трехзонного климат-контроля для задних сидений свой. А вот такой вот подлокотник мощный, удобный с дополнительным ящиком. Вот таким вот. И еще с двумя выдвижными подстаканниками в нем. Т-плюс класса седан Toyota Camry который может работать и как собственный автомобиль, и как автомобиль из корпоративного парка, который водит водитель. Двухлитровый двигатель, кстати, в основном, я так понимаю, для вот таких вот корпоративных парков предназначен, когда пассажиру, в общем, не очень важны в городе динамические характеристики автомобиля, а важнее ему комфортно переместиться из места в место. Это, так сказать, автомобиль для такси. Вот, ну в общем вот прокатили мы маршрут тест-драйва, вернулись в дилерский центр. Если вы приедете в Toyota Центр Измайлова, вот примерно таким маршрутом и вам дают да, и вам дадут потест-драйвить автомобиль. Вот, Юрий, спасибо за экскурсию, за прогулку. Всегда, пожалуйста, обращайтесь. Мы рады ответить на все ваши вопросы. Типа, приходите. Получить консультацию. Приходите покатаем. Приходите покатаем, да.